Духно було визнані, були визнані офіційні види спорту, такі як чик вчик є в доміку і шишки-пишки, я на передишці. А які офіційні види спорту у вас в місті? Тільки три у дівчик. Думаю, більше всіх. За команди. А... а які офіційні види спорту у вас в місті? Повністю повтори, будь ласка. Дубно офіційними видами спорту були визнані такі як Чик-чирік я в доміку і шишки-пишки я на передишці. А які офіційні види спорту були визнані у вас в місті? У нас із таких нелепих в Києві тільки футбол. Это была сборная факультетов гостиницы Киев. Ты тихо -ти, да. Ой, прошу прощения. Да, да. Ну, иногда бывает такое. Гостиница Киев, пожалуйста. А какие офисные виды спорта у вас в месте? У нас в Киеве чик-чирик, я в домике снимаю квартиру на поздняках. Проспект пожалуйста. А які офіційні види спорту у вас в місті? В Знанецькі укониться від вінка. <плес> ну і зборна команда. А які офіційні види спорту у вас в місті? Бобслей по Андрієвському спуску. <плес> Собственное ответ, школа, пожалуйста. А які офіційні види спорту у вас в місті? Можна повністю. Такі як ті-чилік я, я доміку і шишки-пишки, я на передишці. А які офіційні види спорту у вас в місті? Захисти коня від цього! Друзі, добрий вечір! Одразу питання із Олімпіади. Олімпіада у лондоні закінчилася місяць тому. Питання: чому деякі наші спортсмени ще досі не повернулися? Одвічає команда яка скала зашкалює! Питання. А чому досі деякі наші спортсмени ще не повернулися? Як то кажуть, цирк уїхав, клоуни не встались. ще міще виряду? Так, ну я так понимаю, наверное, собственный ответ, да? Или есть э, проспект наук? Пытание, почему несколько наших спортсменов еще до сих пор не вернулись с Олимпиады? Там еще не закончился шведский стил! Есть варианты, но, я так понимаю, нет. Пожалуйста, свой вариант. Ответа. Питання, чому декілька наших спортсменів ще досі не повернулися з Лондона, а я вам відповім. поки усі сувеніри не продадуть, немає сенсу повертатися. Дякую. Наук, пожалуйста. Ваш вопрос. <реш> вопрос задача. Український біатлоніст взяв з собою на Олімпіаду 2 кілограми урану. Вопрос. какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом. <звы> Это задача со звездочкой. <звы> Видимо. Посмотрим, как ей сейчас разрешат находчивые. Э -э, тут и фрути, пожалуйста. Желательно Упражнение 43. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Вопрос. Какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Неважно, зато она счастье светится. Вопросы сегодня задаются. А вас Дубно, я так понимаю, рвется сказать свой ответ, пожалуйста. Полностью. Да, да, да. Рядом. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Вопрос. Какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Э, у меня вопрос на вопрос. Украинский биатлонист взял 2 килограмма урана. урана. Вопрос. Где он взял 2 килограмма урана? Духа. Гостиница Киев, пожалуйста. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Вопрос: какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Шансы. Э -э да. Раз, еще раз, Не готов. <звы> Задача. Вопрос. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Вопрос. Какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Шансы прямо пропорциональны его количеству патронов. <плодисмент> И а, еще один ответ. Сборная факультетов. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Но зато иранский биатлонист будет чувствовать себя как рыба в воде. Ну и собственный ответ, пожалуйста. Вопрос-задача. Украинский биатлонист взял с собой на Олимпиаду 2 килограмма урана. Вопрос. Какой период полураспада шведского биатлониста, который будет бежать рядом? Это не важно. Главное, чтобы к финишу он дошел не в развалочку. <плес> Спасибо, проспект Наук. тутти крути. Учеба тоже спорт, так утверждает победитель олимпиады по математике. А какие рекорды были у вас, что ли? Пожалуй, сейчас мы услышим. Много версий. Я предлагаю, похлопайте, пожалуйста. Спорная факультета. Учеба тоже спорт, так утверждает победитель Олимпиады в восьмом классе. А какие рекорды были у вас в школе? Ну, я даже после выпускного единственным действенником остался. <плес> Это неправда. Ну, да, и в команде двое. <связанная> Поехали. Завершили э, раскрывать секреты. Так. Проспект наук, пожалуйста. Учеба тоже спорт, так утверждает победитель олимпиады по математике в восьмом классе. А какие рекорды были у вас в школе? У нас рекорд был, когда учитель химии что-то смешал и всем понравилось. Еще варианты гостиница Киев. Я готов был давай Учеба тоже спорт, так утверждает победитель Олимпиады по математике. А какие рекорды были у вас, что ли? Перепил трудовика. Действительно был готов. Да, пожалуйста. Так он физрук, все нормально. Учеба тоже спорт. Так утверждают победители Олимпиады по математике. А какие рекорды были у вас в школе? У нас даже школы не было, мы сразу садиком бурсу. И э, свой собственный ответ. Учеба тоже спорт, так утверждает победитель Олимпиады по математике. А какие рекорды были у вас в школе? У принципиальной учительницы биологии, которая никогда никого не отпускает пораньше, даже секс длится ровно 45 минут. <плодисменты> <плодисменты> ну и еще один вопрос. Сборная факультетов. Мать десятерых детей забеременела, теперь отец ждет вратаря. А что вы еще знаете о футболе? Нам, кстати, еще тренера не хватает. Это честь. Я, я смотрю на этих девушек, мне, мне хочется, чтобы они перед каждым а, ответом выносили табличку, знаете, первый, обратно второй. А, Думаю. А, да. А что вы еще знаете о футболе? Я точно знаю, ведь Милевского заваги нет не получится. Полностью, да. Мать из детей забеременела, теперь отец ждет вратаря. А что вы еще знаете о футболе? Папа хороший нападающий. Гостиница Киев. Мать десятерых детей забеременела, теперь отец ждет вратаря. А что вы еще знаете о футболе? Одна пара тоже хотела вратаря, а получился Александр Рыбка. Пожалуйста, свой собственный ответ. Мать десятерых детей забеременела, теперь отец ждет вратаря. А что вы еще знаете о футболе? Во время футбольного матча пьяный судья вместо пенальти назначил фаталити. всем командам. Ваши аплодисменты. Единственное, что я точно понял, знаете, как э, какого-то человека вспоминаешь, да, э, говорят, ему и кается. Э, Артему Милевскому нельзя иногда по воскресеньям играть футбол, потому что э, бывают по воскресеньям игры Лиги КВ, Нотклик и обязательно хотя бы одна команда шутит про Динамо Киев.